сказках и мифах наших предков мир состоит из 3 частей: верхней, средней, нашей, и нижней. Мир насчитывал всего 7 слоев. 3 слоя в верхней части, 1 в нашей и еще 3 в нижней части. В нашем мире живет множество разных племен и народов. Чуваши верили, что сами они живут в центре земли. Небосвод, а за ним все слои верхнего мира с 4 сторон по краям земной тверди поддерживали 4 столба: золотой, серебряный, медный и каменный. На макушке столба располагалось гнездо. В нем по 3 яйца, на яйцах утки. Священное мировое дерево, древо жизни, которое чуваши почитали, поддерживало небосвод посередине. В самом верхнем слое верхнего мира находился верховный бог Аслади. Он зорко следил за всем происходящим в мире. Обнаружив нарушение, быстро наводил порядок в своих владениях. Когда сердился, громы и молнии метал, наказывал виновников. Раньше Аржюри, леший, много было. За разные провинности Аслади их всех сжег молнией. Дождь, снег и град на землю тоже Аслади посылал. В верхнем мире находились души святых и еще не родившихся детей. Когда земной человек умирал, душа его проходила по узенькому мосту, превратившись в радугу, и поднималась в верхний мир. А если человек был грешен, то душа его, не преодолев моста, падала в нижний мир, в ад. Берега земли омывал океан. Бушующие, неугомонные волны постоянно размывали край суши. Когда край земли дойдет до Чувашии, наступит конец света, говорили древние чуваши. В каждом углу земной тверди стояли на страже земли и земной жизни чудо-богатыри. Они охраняли наш мир от всякого вселенского зла и несчастья. В нижнем мире стояло 9 котлов, где варились души грешных людей. Слуги дьявола под котлами непрестанно поддерживали нестерпимый адский огонь. Но были на земле щели или дыры, называемые кагар, по которым герои спускались в ад и спасали своих любимых и близких.